Я закрыла летний мотосезон. На часах 1:00 ночи, я еще даже не умылась, а вставать мне через 4 часа. Надо хоть привести себя в порядок и ложиться спать. Вечером было плюс 27, потом плюс 25. Опять вернулась жара. Ну, спасибо, пусть она пока остается, не хочется холодов. Завтра у меня много работы. Стрелок моих ничего не осталось, их походу ветром сдуло. Ой, капец. Беру гель для душа. Как он пахнет. В его составе неоцинамид, задача которого увлажнять, бороться с высыпаниями и восстанавливать кожу. Короче, если сыпет плечи, тело, этот гель подойдет отлично и не пересушит. Все, короче, я купаться и спать. А потом на выходные. Всем пока.